сядь к нам машин. Катюха, слышь, алло, алло, поехали курить гашиш. Потяни своих подруг на этот самый лютый движ. Я покажу тебе, мила, Париж, и ты мне разрешишь делать что с тобой по кайфу, если ты просто лежишь. Пиздим, часто вижу в нашем диалоге огонек. Нахуй Филипп Моррис, дай мне Честер, это мой конек. Дырочка в бутылочке, я провожу ее домой. Потом ножкует прям на хате, она скажет, я тупой. Но это не так, ты мне поверишь. Охуеть, пиздец, ведь я в натуре гений. Я был в полной пизде, но всего 2 недели. Я просто живу и кайфую, а мне платят много денег. Платят дохуя, чухал похуй из меня. Деньги все сюда, еще, блять, за меня. Если у тебя нету денег, нахуя ты звонишь, да? Чё ты меня отвлекаешь от накуривания? Катюха, слышь, алло, алло, поехали курить гашиш. Потяни своих подруг на этот самый